Во, нет, правее. Стоп. Зачем ты снова это сделала? Он же мой начальник. К тому же я могу выносить лишь итоговый принципе. Авиамоторная. Сейчас, да. Опусти. О, усики. О, глазки, антенки вытащила. Тринь-тринь-тринь-тринь. Ку-ку. Осторожно. Некогда тут. Вот этот такой. Вот какой красивый. Подождите. А я вот сейчас езжу в Москву, я прям влюблена, потому что везде парки. Царицына парк есть, Кузьминки парк есть. И везде мой, спасибо, да. Дашь мне мой чай еще вот этот? Спасибо. Маленькую, может, оттуда. Нет. Кушайте.